Давай, братец. Я в жизни не видел столько драконов разом. Быть не может. Что скажешь? Как назовем? Остров зудящей подмышки. Ты считаешь себя знатоком драконов? Мы знакомы? Нет. Но мать не забудет свое дитя. У каждого дракона есть свой секрет. Я открою тебе все до одного. Ты знала об этом? Это твоя мама? Да. А в кого же я, по-твоему, такой шалопай? Ты ему нравишься. Ух ты. Что-то надвигается. Мы с таким еще не встречались. Это еще что? Драконы слушают лишь меня одного. Драго Блудвист, злобный безумец. Блуд разобьет кулаки в кровь о мое лицо, если свистнет моего дракона. Пап, я должен тебе кое-что рассказать. О, боже. Я знаю, что ты хочешь сказать. Ты так же прекрасна, как и в день, когда исчезла. Мы снова вместе. Так что ты задумала? Драго идет, чтобы отнять драконов. Мы остановим его. Все вместе. Не бойся, братец. С тобой не случится ничего плохого. У тебя сердце вождя. Моя порода! И душа дракона. Ты же знаешь, что это не отмывается. Сбить этих нахалов! Дорогу удраконим наездника! Оберегись! И как же ими управлять? Они еще малыши и никого не слушаются! Покажи ему! Давай! Вперед, братец! Осторожно! Займитесь вожаком! Приятного полета! Ha ha ha!